Всем привет, дорогие друзья! В сегодняшнем видео хочу вам рассказать, как почистил вентилятор печки, он же кондиционера, от пыли и грязи. Машина у меня 2013 года. За это время никаких внедрений в эту систему, ну, я так понимаю, не было. Я второй хозяин. Очень все было грязно, забито. Шуршание, которое вот вы слышали в ролике перед этим, видно вот этот звук противный, писклявый. Он становился только хуже, когда печка нагревалась. Долго мучился, долго думал, ну, решил все-таки снять, почистить, промыть полностью систему кондиционирования с воздуховодами, заменить новый фильтр, поставить воздушный, салонный, извиняюсь. И есть определенный эффект. Очень понравилась пена активная, которую я покажу дальше в видео. Все мы знаем, понимаем, что рекламу делать я не могу, но по видео вы увидите, что какая пена, какого производителя. Разные запахи есть. Я могу сказать одно. Чистит хорошо. Запах держится, ну, где-то дня 3. Потом запах уходит, остается запах чистоты. Изначально очень насыщенный запах ментола, эвкалипта в данном случае у меня был вместе с ментоловым. Очень чисто, хорошо все почистила, помыла. Сразу скажу, видео про снятие бардачка, откручивание этих 5 болтов, никакого смысла снимать и занимать ваше время не стал. Поэтому сразу видео начнется с того, как я добрался до печки, вентилятора печки, извиняюсь. И уже непосредственно увидим, как мы почистили, как мы снимали. В этом же видео вы увидите один лайфхак, который, по крайней мере, я нигде не видел на просторах нашего интернета. Если есть какие-то замечания, предложения, вопросы, задавайте в комментариях, подписывайтесь, ставите лайки. Приятного просмотра! Сняли бардачок. Такой пыленький. Никогда не снимался. Вот мы добрались до печки. Мотор. Вот это вот, наверное, мешать не будет. Все убираем. Все, вот это вот отгибается. Аккуратненько не сломать. И все. Volkswagen Audi Group. Все, отцепляем фишку. Ну, болты видимые. Вот. Вот. Вон там 3 штуки пока. Вот 4. Пока вроде бы 4. Еще где-то найду. Вот он 5. Все, снимаем. Достал вентилятор. Весь грязный. Не знаю, как это. Что работало, конечно. Вот так вот это все внутри выглядит. Заслонка. Все это мыть, чистить. Все это надо протирать. Вот эта фишка, кстати, вот, имеет защелку.
Ее чуть посильнее в сторону оттягиваете и вытаскиваете, и все. И все нормально выходит. Аккуратненько. Этот пластик поддается. Потому что видео смотрел, многие пластики ломаются. Нет, аккуратненько можно все снять. Наверх, вот так вот завести. И немножко этот, главное, болт пройти. И немножко это приопускать, планку. И все аккуратненько выйдет. Все, вот такой вот у вас. Там даже не круто. Откручиваем тораксом на 20. Торакс на 20. У меня вот такая отвертка с медными головками. А вот эти маленькие болты, которые откручиваются, на нем стоит торакс на 10. Вот он, торакс 10. Вот так почистили. Чтобы вот это вытащить, надо два усика разогнуть там внутри. И она спокойно отщелкивается. Здесь тоже все помыли, почистили, просушили. Все хорошо, чистенько, как новое. Ну вот, собрал, закрепил, все как было. Осталось поставить бардачок. А так проверяем сжигание. Но первый даже не слышно. Классно. На первую даже не слышно стало. Слышно только поток воздуха. Собственно, чего я и добивался. Ну все, осталось собрать, почистить здесь все, собрать и запустить активную пену для чистки патрубков. Маленький лайфхак. Подумал, для чего вот эта дырочка? Как вы думаете? Все посмотрел, не пойму, для чего эта дырочка. Когда начал вставлять вот эти резинки, которые защелкиваются, как бы, не всегда вылезают до конца. И первое время пытался поддеть их отверткочкой или чем. Потом думаю, надо отсюда залезть вот так и чем-то оттуда толкнуть. Ну так чертовски неудобно. И тут до меня дошло. Дырочка-то как раз для этого. Вот берешь, вот так вот ставишь напротив этого, этой защелки, отверточкой туда раз, и все. И дома. Молодцы. Ну все, собрали. Все отлично. Проверил еще раз, все работает. Теперь будем чистить пену. Пена у меня вот такая.
Всем известная фирма. Посмотрим, как работает. Много слышал. Вот. Запеним сначала все воздуховоды, все вот боковые, верхние, и потом только дренаж, остатки баллона. 15 минут. Фильтр я уже снял, крышку обратно закрыл. 15 минут ждем и погнали. Как мы видим, на улице 34,5 градусов, время 6 часов вечера. Днем было порядка 37. Что могу сказать? Кондиционер справляется, все хорошо. Чистка, несомненно, помогла. Вентилятор не гудит, не шуршит, не пищит, не дребезжит. Включаю 4-ю скорость, только шум ветра. Благодарю за просмотр. Всего доброго, всего хорошего. Ставим лайки, пишем комментарии, подписываемся. Ни гвоздя, ни жезла. Удачи на дорогах.